Когда Кейтлин исполнилось 35, ее жизнь треснула по швам. После 7 лет брака и бесконечных попыток стать матерью, ее муж просто исчез. На кухонном столе осталась записка «Я не могу больше, прости». Пустота, которая наступила после, была оглушающей. Дом в Сиэтле стал слишком тихим. Оставшись одна, без ребенка, без мужа, она почувствовала, что ее мечты рассыпались. Но Кейтлин не позволила себе утонуть в боли. Она пошла волонтером в Центр поддержки детей. Там она встретила 5 братьев, оставшихся сиротами после пожара. Им некуда было идти, никто не хотел забирать всех сразу. Сотрудник соцслужбы сказал, это комплект, от которого все отказываются. Кейтлин увидела в их глазах знакомую тишину, ту же, что жила в ней. На следующее утро она приняла решение. Один за другим она привела мальчиков в свой скромный дом. Первым был Трейвон, старший, замкнутый, но с железной решимостью. За ним Джейден, молчаливый и наблюдательный. Потом близнецы Маркус и Майлз, шумные, веселые и неразлучные. И, наконец, малыш Элиос, едва 5-летний, с глазами, в которых жила ранимая надежда. Было трудно. Деньги едва хватало. Дом трещал по швам, еда заканчивалась быстрее, чем приходила. Но вместе с хаосом пришло и нечто другое – жизнь. Они пели, ссорились, мирились, учились, падали, поднимались. Кейтлин не была идеальной, но она была рядом каждый день. С годами мальчики стали мужчинами. Трейвон стал инженером, Джейден – автором образовательного стартапа, Маркус и Майлз – владельцами модного бренда, а Элиос – музыкантом с душой поэта. Они уехали, но всегда возвращались к ней, в тот старый дом, который стал их якорем. В ее 60-летие они приехали все вместе. Утро началось с запаха свежего хлеба. Потом ключ, крупный, серебряный. Подарок. Новый дом, светлый, просторный, с садом и большой кухней, построенный ими для нее. Позже они вручили ей документы на трастовый фонд, чтобы она больше не беспокоилась ни о чем. «Ты дала нам жизнь, теперь наша очередь», — сказала Кейтлин. Через полгода все 5 сыграли одну свадьбу в один день. Событие прогремело по всему округу. И в первом ряду, в платье цвета индиго, сидела она, мама Кейт, как ее теперь звали. Люди аплодировали ей стоя. И впервые она увидела себя в чужих глазах не как женщину, потерявшую семью, а как женщину, создавшую ее. Теперь каждое воскресенье ее дом снова полон голосов. Внуки, дети, смех. Она не получила жизнь, о которой когда-то молилась. Она получила больше. Она не просто усыновила 5 мальчиков, она воспитала 5 мужчин с сердцами, полными любви. И это сделало ее настоящей матерью. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.